Добрый день, вы на канале Как Семенович покажет. Сегодня хочу рассказать о народном способе лечения кашля корнями хрена. Корнями лечат кашель как застарелый, который не проходит и неделю, и месяц, и 2 месяца, и 3 месяца. Все время кашляешь, горло дерет, кашель сухой, мокрота не отходит. Или же наоборот, для профилактики заболевания почувствовали недомогание, если кто даже может быть предрасположен к таким хроническим заболеваниям, к сезонным особенно, то, мне кажется, вот это средство именно то, что нужно для этого человека, для профилактики заболеваний. Да и сейчас век непонятных эпидемий, я думаю, лишним точно не будет корень хрена. Вот у меня свежевыкопанный хрен. Но я думаю, вот так на 2 части разделить. И хоть одну, хоть другую часть нужно порезать. Ну, допустим, вот эту. Вот этого будет для начала достаточно. Что имею в виду для начала? Таких частей примерно, может быть, 5, 6, 10 частей, может быть, нужно будет. Для каждого человека это чисто индивидуально. Если для профилактики, может быть, вот этого одного хватит. От многих факторов зависит количество приема этих процедур. А как понять, когда заканчивать процедуры? Это начнется выделяться из легких мокрота, кашель будет продуктивный. С этого момента можно немножко замедлить количество процедур. Ну, сейчас я покажу сам процесс и потом дальше еще расскажу, как же им пользоваться. Перво-наперво нужно хрен порезать. Я режу на мелкие кусочки, чтобы он залез в мясорубку, и мясорубка нормально могла его перемолоть. Хрен только помытый, он не чищенный, этого не требуется. Настроил мясорубку, на выходе привязал пакет, чтобы у нас не уходил ценный запах хрена, как можно меньше, чтобы он уходил. И начинаю перемалывать. Далее нужно быстро развязать, быстро снять пакет и закрыть его. Чтобы запах хрена как можно меньше улетучивался. Вот в таком пакете можно хранить этот хрен и принимать процедуры прямо из пакета. А сама процедура заключается в том, чтобы дышать вот этим запахом хрена именно ртом, выдыхать через нос. Вдыхать, ну, для начала, кто первый раз это будет делать, это сильно действующее вещество такое, поэтому с осторожностью открываем пакетики. Прикладываем к рту. Ой, кошмар, ядовитый. Вот такие процедуры, да. Эта процедура не совсем приятная. Ну, а что делать, когда нужно лечиться? Это я вздохнул чуть-чуть, не глубоко. Но на камеру я не буду показывать все прелести эти процедуры этой. Это чисто индивидуально. Я думаю, даже вообще нужно это делать наедине. Но эффект очень хороший от применения вот этой дыхательной терапии. Как только хрен станет уже неактивный, ну, тогда придется новый сделать. Как я уже сказал, на первых порах нужно с осторожностью, ну, для себя понять предел допустимого вдыхания. Пожечь ничего не пожжете, я предполагаю, вопросы будут на эту тему. Бояться нечего, кроме того, что здесь процедура, как я сказал, неприятная и довольно-таки, ну, может, не все могут перенести. Но кого приперла эта болезнь, кашель непроходящий, я думаю, тут попробуют и я думаю, будет
результат положительный. Количество таких процедур, примерно говорю, это чисто индивидуально, от 3 дней до недели. 2-3 раза в день это нужно процедуру делать. Способ рабочий. Если что-то кому-то непонятно, пишите, отвечу. Будьте здоровы. До свидания.